Очередной патриот стоит. Патриот своей страны. Я, говорит, люблю свою родину до такой степени, что не могу. Сейчас еще покажу, как паркуются. Сейчас просто, это просто трэш, блядь. Как это уже надоело все. Где эти долбаные полицейские, или как их там называют? Менты, мусора. Это вообще непонятно, что происходит в стране. Смотрите, как паркуется человек. Смотрите. То есть здесь вы по пешеходному переходу поехали с коляской, допустим, вам в больницу надо. Ну или на инвалидной коляске едете такие сюда, и все. Вот. Что это такое вот? Как так? Как это так происходит? Один. Еще один, блядь. Потом обижаются. Ну и вот он. Ну это по-любому какой-нибудь там мусор или кто-то такой. Потому что номер показывал вначале, не показывал. Ну посмотрите, он. Одни сплошные нули. О, Господи. Как в этой стране жить, я вообще не знаю. Может уже пора уезжать отсюда. Пусть сдохнет этот народ. Там небольшая дырочка хоть есть проходить, да. Но если с коляской бы, допустим, то вы бы здесь никогда в жизни бы не прошли. Патриоты. Кругом одни патриоты. Смотри, едет. Еще один патриот приехал. Они вам не мешают? Машины вам не мешают на тротуаре? Что? Нифига себе, ты хлопушку нашла. Ты увидел, что его снимают, решил уехать. Ну и то хорошо. Дома. Угу. У них дома. У них кровать. Всех устраивает, все ходят мимо, никто ничего не делает. Ходить по грязи, ну ладно, будем ходить по грязи, что сделаешь. Раб должен быть рабом. Единственное, это то, что мы не требуем никаких к себе этих самых отношений нормальных, понимаете? Вот и все.
Ну ладно. Давайте, пойдем. сейчас пойдем. Правильно ругаться, правильно сделали Не, ну замечание. пройти нельзя. А это ж тротуар. Да не надо заплатить, вы машину уберите отсюда и все, не надо ничего платить. Сядьте в машину, заведите свой унитаз и уедьте отсюда. Вот парковка, раз. Вот на дороге место, вот возле такси место есть. Вот, посмотрите, возле такси есть место. Почему вы сюда заезжаете? Вы посмотрите, во что вы в газон превратили. Я в прошлом году добился, здесь траву сеяли. Во-первых, я на газон не встал. Давай с этого начинать. Давайте просто уберите машину, пожалуйста. Спасибо. Идем, мы сейчас домой пойдем помоем. Давайте пока. Или домой пойдем уже. А? Он поехал, интересно. Давайте дорогу нашел. Офигеть вообще. Что происходит? Вообще непонятно. Концерт Немцева. Как можно через пешеходный переход вообще заезжать сюда? Вообще не понимаю. Россия опасна. Жить. А видите, да? Не понял, я вообще ничего не понял. Не уехал. Непонятно, ничего. Видишь, что люди ходят, все равно едет. Господи. К030 МК. Как вы думаете? Простой номер? Я думаю, не очень. Только отошел. Очередной дегенерат заехал на... Он дальше поехал. Все. Поехал по тротуару. Блин, сцены не видно, что он там творит. Ну, я думаю, паркуется. Вообще жесть. Святое место пустым не бывает. Вот еще одна. Вот. Заехал, вот здесь вот это место свободное было. Заехал. Что движет людьми? Ужас какой-то.